Знаете, для кого не секрет, что Херсонская область это имеет большой потенциал, это инвестиционно-привлекательная область. Мы еще раз смогли показать, доказать, что Херсонскую область можно финансировать, нужно проезжать. Херсонская область безопасная область для кредитования, вложения финансов. Представлено очень много проектов. Я надеюсь, хотя бы часть их найдет своих инвесторов. И это будет плюс. Это рабочие места, это налоги. Это репутация области прежде всего. Я, я вижу только одни плюсы в том, что мы сегодня провели этот форум. Мы сегодня, администрация, на сегодняшний день делает все для того, чтобы инвестиционный климат в области сделать максимально комфортным. Да, есть законодательная база, которую надо менять. Есть еще много нюансов, но мы, как сказал в свое время Андрей Гордеев, администрация сегодня это... Это центр для оказания услуг бизнесу, который бы смог комфортно работать и развиваться в области. Мы все для этого делаем и будем делать.